об энергетических центрах и взаимодействии энергии между мужчиной и женщиной. И сегодня мы поговорим о четвертом чакральном центре, это чакра анахата. Это сердечная чакра, которая находится вот в самом центре. И что характерно для этого центра, это центр полный у женщины и абсолютно пустой у мужчины. Из этого следует, что именно энергия любви – это женская энергия. И именно через женскую любовь мужчина начинает чувствовать, соответственно, сам любовь и принимать ее. Состояние любви – это состояние иньского, это состояние женственности. Поэтому женщина проявляется именно тогда, когда она любит. Самая большая женственность, в принципе, как и многие мужчины и женщины замечают, это любящая женщина, это когда женщина может действительно дарить любовь, и она чувствует любовь независимо от того, что происходит в кругу, да, и как себя ведет мужчина. Смотрите, что характерно для этого центра. Женщина э, с помощью своей любви раскрывает мужское сердце, потому что изначально мужчина, он закрыт для любви. Очень многие мужчины, если вот начинать с ними разговаривать, говорят о том, что я не знаю, что такое любовь, потому что у них активны базовые инстинкты. Да, то есть это выживание, это размножение и достижение. Поэтому э, очень многие мужчины так и не, проживают свою жизнь, не открыв своего сердца, потому что открыть сердце и может только женщина. Когда женщина начинает любить мужчину, когда мужчина начинает принимать эту любовь со временем, он начинает наполняться, и тогда он переходит на совсем уже другой уровень. И что характерно, если отслеживать пары, которые э, начинают жить в любви в гармонии, они выходят на абсолютно другой социальный уровень. И как правило, это уже люди, которые, э, ну, то есть у них социальный уровень там порядка тысячи долларов, да, там дохода в месяц, и они действительно находятся в изобилии и плодородии. То есть у них уже счастливая семья, их дети растут в любви. Это абсолютно другой уровень. То есть если брать три первые центра, это были центры выживания, когда человек живет просто на базовых инстинктах, то уровень анахаты, когда правильно женщина направляет свою энергию любви, а мужчина может ее принять, это выход уже на абсолютно другой уровень, и социальный, и энергетический. Итак, давайте подведем резюме. Чакра анахата, она же сердечная чакра, это чакра женской энергии. Поэтому функция дарить любовь это женская обязанность. А мужчине важно научиться принимать любовь, научиться искренне понимать и принимать женскую любовь, и тогда это гармонизирует их отношения, и они выходят на другой уровень, и к ним приходят деньги совсем в других количествах. Я хотела бы обратить внимание на то, что происходит вообще сейчас в нашем социуме. Чакра любовь, как правило, перекрыта у многих мужчин, и они не умеют любить. Если вы знаете, да, для нашем, в принципе, вот наш сейчас социальный уровень, наше время, очень легко Говорить о сексе то есть партнеров менять сексуальных очень легко в любом баре можно прийти и найти себе партнера на ночь но если говорить о том с кем создать семью либо кому подарить свою любовь тут очень большая проблема и практически многие люди не умеют любить то есть они не умеют дарить вот эту энергию любви и что э какая опасность вообще в социуме, особенно для мужчин, является. Потому что если мужчина, если у него перекрыта даже вот чакра да, манипура, которая он не реализует и не благодарит свою женщину за то наслаждение и любовь, которую она ему дала, то получается, он зарядился немножечко и начинает искать себе сразу других партнерш. И он начинает перебирать одну, вторую, третью, четвертую, он заряжается этой энергией, но он находится на определенном социальном уровне, потому что когда мужчина начинает влаживать в конкретную женщину, и она дает ему энергию изобилия и плодородия, тогда у мужчины появляется свой бизнес. Именно в этом случае мужчина начинает строить дом для своей женщины, для своей семьи. В этом случае он начинает думать о каких-то социальном росте, да? то есть он начинает расти, он начинает расти именно благодаря конкретной женщине. И именно в тот момент, когда мужчина благодарит. А когда мужчина начинает вести себя просто как самец, он находится на уровне выживания, и у него практически нету денег для того, чтобы строить дом и вообще создавать какие-то твердые вещи, даже для бизнеса. Потому что у него перекрыты вот эти вот вещи принятия и благодарения. И в то же время смотрите есть еще какая опасность, когда мужчина достигает очень серьезного уровня, то есть это когда уже альфа-самец, у него очень серьезный бизнес, да, на него начинает э, реагировать очень много женщин. И э, это характерно, это нормально, потому что женщина всегда будет искать сильного мужчины, который может дать ей защиту. И тут очень важно понимать для мужчины, что он этого достиг именно благодаря конкретной женщине, той, которая ему давала плодородие и изобилие в течение какого-то промежутка времени. И очень часто, когда мужчина начинает, перестает благодарить свою женщину, у него начинает постепенно рушиться все, что он строил. Кстати, в истории очень много таких примеров, и даже если взять вот Наполеона Жозефина, когда Наполеон развелся со своей женщиной, которая помогла ему строить и, в принципе, завоевывать мир, соответственно, все знаем, что произошло. Это как раз вот самый такой яркий пример. Поэтому я желаю всем мужчинам научиться принимать любовь своей женщины, благодарить ее и строить семью и выходить на совсем другие уровни. Спасибо большое за внимание, до новых встреч.